про бокс. Если готов ударить, то не говори. Круши, ломай, дави, без сомнения. Ринг не прощает слабости и промедления. Не плачь и не скули, если горишь, гори. Гори как факел, сердце это чаша, а в ней бензин, ротил без фитилей. Взрывайся храбростью, взрывайся гневом и пей. И год за годом в зале миллион подходов. Твои друзья, боль, кровь и тысячи потов. И только им довериться готов. Они как ты не ударят сходу. До файта рефери, приветствий кулаков. И ты заряжен, сталью тело. Перчаткой вложена твоя душа. Ты вещи делаешь, и вслед за словом дела ты созидаешь. Ты творишь, круша. И падают противники, теряют рейтинг, их не спасут канаты. Врач, вон твои удары, словно песни, твои дети, а в казанках звучит победный звон. Но ринг покажет, он непредсказуем, на нем решает все один удар. И ты его проклятие, и дар, пока твои глаза горят безумием. Всего один удар, всего одно движение. В глазах противника холодный блеск ножей. Твой новый фаворит появится у Кинга. Твое падение остановит. Настил ринга, падать ниже.